Не Сбербанк, блядь. Заходи вовнутрь двора, блин. Все, прямо шлепай. Все закрыто, я тебе говорю, нигде не посидишь, ничего. Зашел, все, шлепай дальше. Ну, машина стоит, я понимаю, машина. Машины везде стоят. Площадка там, с левой стороны. Не надо, в угол иди. Давай я сейчас выйду еще раз, блядь. Сейчас, ребята, подождите. Секундочку. Давай, я сейчас выйду. Проходи. Кстати, это тебе. Ну, не кожаный пакет, конечно, но... Да я это поел. Ты если хочешь кушать. Ну, сейчас Наталья придет. Сейчас. Так. Здесь. Дай мне тоже пивка, бля, ебану, бля, нахуй, бля. Ну, не в этом, ну, куда приглашают. Просто, ребят, я 2 дня не спал, блядь. Я вчера вообще в подъезде поспал, блядь, если честно, блядь. Уж, если честно говорить, блядь, да. Вот. Ну, ничего страшного, нормально. И сейчас я 2 дня не ел, во-первых, ничего. 2 дня не жрал. Я сегодня сделал эту рыбу в духовке. Да, сделал эту, как ее там, жульен. Да, мне еще с собакой надо сейчас погулять. Сейчас попозже. Мы сейчас выйдем, там, по рюмочке еще. Ебец, блядь. Вот, смотрите, вот такие волки, блядь. Ну, там, ладно, это пойдет на дачу, блядь. Это, может, здесь посмотрим. Это мне привезли с Тамбова, блядь. Ребят. Можно с вами тоже? Можно. Видишь, ну, я просто подальше поставил. Красиво. Да, это ручной работы все. Саня сейчас покушает, сейчас что-то перекусит. Это самое... Кота покажи. Да где-то лазит тут, блядь, не знаю, где он тут лазит. Вот. Сейчас. Ребят, пока мысль не ушла, я хочу всех поздравить еще раз с наступившим новым 2023 годом. Да, дай бог, чтобы он был... Понятно, да, спасибо большое, все понятно. Ребят, я вот цветы купил, там сходил, там это самое. Закрытые рестораны. Я хотел вообще в кафе пойти, блядь, ну, не работает ничего. Смотря что. Ребят, мне вот тут портрет заказали. Ну, я сразу сказал, говорю, я, конечно, могу, я коллаж сделаю, блядь, ну, идеально не получится, потому что я что, блядь, художник охуенный какой-то, блядь, Пикассо, блядь, что ли? Нет, конечно. Ну, пойдет, да? Вкусно. Ну, пойдет, блядь, сейчас погуляем. Это самое... Долго не мог найти, правда. Как? Долго не мог найти, кружили там. Да. Тут ЖК-скат этих домов, блядь, хуй знает, блядь, как. А я вроде помню. Не, ну примерно мы понимаем, да. Я тоже, меня сейчас привези, бля, я хуй, бля, где, блядь. Так что извините, что у тебя немного. Нормально. Вот. Я еще лоходрон, блядь. Мне подарили, блядь, зипа, блядь. Мне подарили, блядь, свитер, блядь. Мне подарили 2 майки. Ой, ну это, ладно, хуй. Или этого. Да нет. Это мало. Подожди. Здорово. Ну, что там? Смотри, я сейчас сижу с приятелем у меня дома. Вот, он, ну да, приехал там, все. Не хочу, блядь. Давай завтра, блядь. Давай завтра сделаем. Я сам не знаю, я тебе говорю, все меняется, все вот такое, все, знаешь, это самое, блядь, вообще, это же пиво попил.
Сейчас, я вчера вообще, ну, ребят, я вчера поспал, блядь, на этой лестничной площадке, блядь. Да, дело даже не в Наталье, ну, я там тоже накосячил, блядь, ну, ладно, бывает. Это самое. Поехал У на тебя студию. есть хотя бы этот покурить, вот эта желтая штука, которую ты куришь? У меня, я ее выкинул сегодня, блядь. Да можно курить здесь, блядь, если что. Курить хочется. Давай, покурим сейчас. Я покурю. Беру рекламу сейчас. О, ты мне музыку обещал, мне когда этот ковер-вертолет. Ну ладно, это так. Я тебя на самом деле очень уважаю. Ты очень хороший человек, на самом деле. Саня, отдыхай, блядь. Сейчас рыбы пойдем. Все, вискаря возьмем, блядь. Все, блядь. Только нам успеха, блядь. До недели, по-моему, блядь. Юрий, поедем? Да? Я не могу Я доехать. знаю, да, знаю. Жидов? Да. Ну, сейчас, хорошо. Сейчас решим. Сейчас решим. Ну, не знаю, если ты поедешь, он хотел бы. Нет. Я сейчас никуда не поеду, потому что я сегодня вообще не спал, блядь, нихуя, блядь. Ну, ладно. Ты зажигалка? Да, конечно. Да. Я тоже прикольно. Я тоже прикурю и потом... Сейчас выйдем. Сейчас. Опять. Конечно, другие темы смотрю. Мне тут, блядь, вчера, блядь, такие петарды дали. Я, блядь, захуярил, блядь, там. Это пиздец, нахуй. Фейерверки ебучие, блядь. Пойдем одну, ебанем, блядь. Пойдем. Ну, сейчас Пойдем? пойдем. Пойдем одну. Пойдем. За Новый год. Ну, как бы, да, блядь. То ты собак возьми, чтобы пописал. Ну, она испугается, конечно, блядь. Это пиздец, блядь. Такая ракета ебачая, блядь. Форсаж, что ли? Ага. Сейчас въебем нахуй. Сейчас пойдет посрет, блядь. Так, сейчас, ребят, сейчас. Сейчас пойдем. Пошли. Да, пойдем. Пошли. Пойдем. Пошли. Одеваемся. Сейчас, посрет. Шапку, может, найдем сейчас. А может, уже и посрал? Пойдем. Найдем? Иди пописывай. Иди пописывай. Давай. -2. -2. Же охотничья, блядь, а она же нюхает, блядь, все, и все надо, блядь. Сейчас пойдем по рюмке Как я ёбнем. шапку, блядь, потерял, блядь, пиздец. Да найдем, блядь, если у меня, то у меня, блядь, что потом заберешь, что. Сейчас. Да сейчас тоже пойду, урукну. Я тебе говорю, я 2 дня не спал, блядь, пиздец, нахуй. Давай. Хорошо. Пойдем. Молодец. Пойдем к ребятам зайдем. Да. Я посмотрю шапку. Ты пивка будешь? Пивка будешь или что? Нет, то что ты будешь. Не, это вискаря. Давай скорее. Да. Давай стрим выключим, потом пообщаемся просто. Да. Сейчас. Все, не трогай никого. Можешь так сделать? Да? Просто погладить. Ну, вискаря. Давай. Я возьму скорее. Да. И пообщаемся с тобой вдвоем. Да, пацаны, да. Не трогай никого. Обнюхал? Пойдем покурим еще. Все, давай, Борис.
все, посыль, блядь. Потом нормальное пообщение. Да, да, Без стрима. да. Сейчас дойдем, да, до угла. Так, ты все? Сделал все свои дела? Все? Или нет? Какой нахуй без стрима опять тобой какие-то додики командует, попробуй только офнуть ничтожество, все тобой управляет лох. Да не, ребят, дело не в этом, блядь. Просто с пацанами хочется пообщаться, блядь. Давай вискарь, блядь. Давай стрим. Нет. А когда? Сейчас я это с ребятами еще поговорю. Пацаны, вот у нас такая хуйня. Мармышка, подожди. Сейчас пойдем. А потом вырубишь. И поговорим уже, как обычно. Да. Хорошо? Да. Иди. Долго еще? Хочу покурить. Ой, бля. Ой, бля. Сейчас. Ой, бля. Будь здоров. Дон Симон, прошу, поздравьте моих друзей Рому я, Дмитриша. Дмитриус идет точку с Новым годом. Сделайте красиво, как в Магете. На, я уже курю. С днем рождения. С Новым годом, блядь, ребят. Всем добра и позитива. Ой, бля. Дудик Саня, если за тебя Симонов нет, я тебе найду, сука. У тебя горит? Так, выключи, блядь. Выключи, пожалуйста. Ну да. Тебе и так никто не донатит, а ты на 1500 зрителей слушаешь додика, которые тебе командуют выключить. Вот это ты лох. Ребята, никто мне не командует. Просто человек хочет со мной, Говорить обычно. поговорить по-людски. Что непонятно? Ты вообще какого хуя хочешь там что-то без стрима пиздеть? Тут 1300 человек. Ебало свое завали, иди нахуй. Плюс в чат кик. Саня постоянно нервно просит выключить стрим и поговорить. Наши запаху конкретного. Не врубай, а то пропадешь стрима. Ну говори. Говори, что ты хочешь? Таракан, ты собираешься 1000 плюс пацанов кинуть из-за никчемной пиявки? Очкарик, уебывай нахуй отсюда. Я тебя найду, суку. Да нет. Никто не вырубает ничего. Ладно, пацаны. Все. Говори, Сань. Ой, блядь. Не вырубаем стрим, все нормально. Дреману, бля. Я 2 дня не спал, бля, пацаны. 2 дня. Иди. Ну-ка, брысь оттуда. Все. Кто на стол залезает? Ой, ну разбей.